Теракт столетия. Как сбивали малазийский Боинг над Донбассом. Секретная операция спецслужб или ошибка пьяных сепаратистов. Неожиданные разоблачения. Как террористы заметают следы преступления? Куда и зачем они вывозят тела убитых иностранцев? Убийца со стажем. Сколько пассажирских самолетов приземлила Россия? И когда остановится хозяин Кремля, начало конца, как трагедия с Боингом приближает крах Путинской империи зла. Кому выгодны 300 смертей над Украиной? Все прекрасно это понимают. Раскрываем интригу вокруг кошмарной трагедии с Боингом. Только в украинских сенсациях смотрите прямо сейчас. 17 июля, 16.20. Боинг 777 малазийских авиалиний исчезает с радаров. Отклонение от курса или механических неисправностей до этого не зафиксировано. Пилоты сигнала опасности не подавали. Борт держал курс Амстердама в Куала-Лумпур. На борту 280 пассажиров и 15 членов экипажа. Большинство пассажиров летели отдыхать на солнечных малазийских курортах кто-то возвращался к семье. Многих встречали в аэропорту родные. Сто пассажиров летели на научную конференцию, посвященную борьбе со СПИДом. На борту был голландский депутат, бабушка малазийского премьер-министра, пресс-секретарь Всемирной организации здравоохранения, а также граждане Нидерландов, Австралии, Малайзии, Индонезии, США, Британии, Германии, Бельгии и Канады. В самолете находилось 80 детей. Ані просто пролітали мимо, пролітали над нашою війною. <плес> Наші думки і молитви з тими, хто був на борту. <плес> <плес> я хочу знати правду. Родини усіх загиблих просто зобов'язані також знати правду. Усі рідні, усіх жертв авіакатастрофи. Сьогодні війна вийшла за територію України. Наслідки цієї війни вже докотилися до всього світу. Парень перед вылетом опубликовал в своем твиттере фото с самолетом. Под фото шуточный комментарий. Если рейс пропадет, то вот как он выглядит. Голландец Корс Кидлер летел с девушкой на отдых. Над его невинной шуткой в соцсетях друзья смеялись недолго. А это видео снято прямо в салоне самолета за 10 минут до взлета. Как оказалось, последнего взлета. Никто не должен торкаться уламків, в том числе черных скриньок. Самолет, самолет. А это видео снято уже в Донецкой области. А ще этой катастрофы. Красиво сбили, да? Вот это хунтовский самолет сбили. И падал он красиво. Молодцы, Донбасс. Еще не доехав до места падения самолета, террористы поспешили похвастаться очередной сбитой украинской птичкой. В районе Тореза только что сбили самолет Ан-26. Валяется где-то за шахтой прогресс. Птичка упала за терекон, Жилой сектор не зацепила. В 16.20 Боинг пропал с радаров. Через 30 минут на странице Стрелкова появилось вот такое сообщение. За эту информацию радостно схватились русские новости сообщают, что им удалось сбить еще один транспортный самолет украинских военных сил. Это произошло над городом Торрес, самопровозглашенной на Донецкой республике. Все произошло около пяти часов вечера по московскому времени. Над городом пролетал Ан-26. Внезапно в него врезалась ракета, раздался взрыв, самолет начал падать. В небе можно было наблюдать черный дым. Ан-26 упала в стороне от жилых кварталов в районе шахты. Добавлю, что Торрес находится около города Снежное и Кургана саву Эти территории только что сбили самолет группа Минера за Янакиева упал. Летчики поехали. поехали искать и фотографировать видели самолет. А сколько пару... минут назад? Ну, тридцать минут назад где-то. К месту трагедии первыми приблизились журналисты Кремлевского канала Life News. Они долгие месяцы бок о бок сопровождают террористов на востоке Украины. Они спешили снять обломки украинского транспортного самолета. Но то, что увидели, совсем не было похоже на Ан-26. Террористы начали осознавать, что сбили что-то не то. Это понятно с опубликованных СБУ телефонных переговоров между боевиками. Да, майор. Значит, это чернухинские сбили самолет. Кто Чернухинского блокпоста. Казаки, что на Чернухина стоят. Да, майор. Значит, самолет рассыпался в воздухе в районе э, шахты Петропавловской. Первый двухсотый. Нашли первого двухсотого. А у вас на... Да. Гражданский. Ну что у вас там? Короче, блин, стопудово гражданский борт. Понятно. Да. А этот, как и народу много там? Это, да, в лунке прям во дворы падали. Так вот. Борт какой? Да я еще пока не разобрался, потому что они были был возле основной части. Я только вот смотрю, там, где начали первые тела падать. Там остатки внутренних кронштейнов, кресла, тела. Понятно. Вот так. И вооружение есть что-нибудь? Вообще ничего. Гражданские вещи, медицинские ошметки, там полотенце такое, туалетная бумага. Документы да, есть. Да. Индонезийского студента есть. из университета Томска. По самолету сбитым в районе Снежного Тереза. Ну. Но... Это оказался пассажирский. Упал в районе Грабова, там море трупов, женщины, дети. Сейчас казаки там смотрят это все дело. По телевизору передают вроде бы как этот Ан-26 украинский транспортник. Ну, Но говорят, написано на нем малазийские авиалинии. И что он делал на территории Украины? Ну, значит, завозили шпионов. Понял. Не, не, не так. Сейчас война идет. В этих переговорах на самом деле все сказано. Кто, откуда и чем. Местные жители отрывают от разбитого самолета кусочки фюзеляжа на сувениры. Террористы копаются в обломках и личных вещах пассажиров. Российские журналисты в недоумении. Все пошло не по сценарию. Они не знают, как это объяснять. На сей раз снимают место катастрофы молча. Они уверены, кремлевские умы чуть позже придумают, как правильно комментировать эту картинку. Боинг-777 стал десятым летающим объектом, сбитым на территории, которую контролируют террористы. До этого, правда, страдала только украинская авиация. 2 мая под Славянском террористы сбили два украинских вертолета Ми-24. Погибло пять военнослужащих. 29 мая под тем же Славянском сепаратисты уничтожили вертолет Ми-8. 12 погибших. 4 июня там же сбит еще один вертолет Ми-24. Как результат, двое тяжелораненых украинских военнослужащих. 6 июня, опять же по Славянском, на высоте 4200 метров сбит самолет Ан-30. Погибло пятеро украинских солдат. 13 июня в Луганском аэропорту при посадке сбит Ил-76. До 17 числа это было самое страшное авиакрушение в зоне АТО. Погибло 49 человек. 24 июня в Славянске сбит вертолет Ми-8. Погибло 9 украинских героев. 14 июля Луганская область, Краснодон. На высоте 6200 метров сбит транспортный самолет Ан-26. Украинский экипаж с двух человек погиб. 17 числа это была самая высокая цель террористов. Никто не сомневался, что еще тогда боевики стреляли из серьезного оружия, которое не купишь в каждом магазине. 16 июля за день до падения пассажирского Боинга под Амбросиевкой сбит украинский Су-25. Пилот катапультировался. Украинская сторона заявляет, что самолет был сбит российским истребителем. Перехвачены и выложены в интернет переговоры русского пилота с корректировщиками огня. И, наконец, апогей так называемой стрельбы по птичкам – «Боинг-777». Родных и близких с прискорбием убеждали – надежды нет, погибли все, кто был на борту. Они оббивали пороги авиакомпании, аэропорта, государственных служб. Главный вопрос – нашли ли тело, как узнать, как доставить домой, чтобы похоронить. Большинство літять в Україну. В Харків там і будуть проводити або погибших. Ми інформуємо родичів загиблих одразу після отримання будь-якої нової інформації. Наше завдання доправити найближчих родичів до України. Але хочу наголосити, до Києва дістатися легко, але до місця катастрофи ще 500 кілометрів. Працюємо над логістикою, як саме і яким транспортом діставатися. Всі європейські газети сьогодні вийшли з матеріалами, о збитому самоліті з трьома сотнями людей на борту. Зараз головне вивести тіла загиблих. Саме на цьому зосереджені наші зусилля. Влада США та України каже, що борт малазійських авіаліній був збитий. В разі підтвердження це буде кричуще порушення міжнародного законодавства та просто абсолютна зневага людської гідності. Глави государств настаєвають на немедленно міжнародному розслідуванні. Прем'єр-міністр Австралії ад дипломатичні ужинки. все назвав своїми іменами. Посол Росії звинувачував Україну. Моя відповідь буде: ми добре знаємо про українські проблеми і знаємо, хто насправді у них винен. Будь-які заяви про те, що Росія не має до цієї катастрофи жодного стосунку, бо вона сталася у повітряному просторі України, не витримують жодної критики. Це не нещасний випадок, це злочин. Я повторюю, це злочин і злочинцям, який його скоїли. Це не повинно зійти з рук. Даже Ангела Меркель, несмотря на такой незабываемый бразильский вечер в компании Путина на финале Мундиаля, признала, боевики на Украинском Востоке вооружены, и есть доказательства, что значительная часть этого оружия поступает из России. Но само собой канцлер не готова сделать однозначных выводов, кто все же сбил самолет. Путін намагається сформувати враження, ніби східно українські сепаратисти купують танки і протитанкові ракети в супермаркеті. Як ви конкретно хочете зробити так, щоб Путіна притягнути до відповідальності? Як ви перед цим заявили? Я сказала, що до відповідальності треба протягнути всіх, хто збив літак. Байдуже хто б це не був. В Белом доме не знают точно, кто сбил Боинг-777, но знают точно контекст. Этот контекст – поддерживаемые Россией боевики, которые несут смерть на востоке Украины. Президент Обама обещает Украине полную поддержку в расследовании трагедии. К тому же американские политики призывают Европу к более решительным действиям. треба багато зробити і чітко показати путіну. Він зайшов занадто далеко, і ми не збираємося залишатися осторонь. Але це мають зробити європейці. Це був рейс із Амстердама до Куала-Лумпура. і це сталося на території Європи. У європейських столицях реакція має бути жорсткою. європейські лідери у своїх обращеннях к народу і на пєсконференціях обіщають вжати сроки докопатися до правди. Ми ділимося інформацією, і просто зобов'язані з'ясувати, що сталося і як це сталося. Якщо підтвердиться, що лайнер було збито, відповідальні мусять бути покарані. Аполчин засебчають, що їм дали збити ще один транспортний з українських хвайн. вот Это произошло над городом Торрес, произошло на Донецкой республике. Это видео пропагандистского канала Life News успешно удаляют из интернета. Все произошло около пяти часов вечера по московскому времени. Над городом пролетал Ан-26. Внезапно в него ракета, раздался взрыв, самолет начал падать. В небе можно было наблюдать черный дым. В считанные минуты после крушения лайнера ведущая со ссылкой на ополченцев сообщает про сбитый якобы военно-транспортный украинский самолет. 26 упала в стороне от жилых кварталов в районе шахты. Добавлю, что Торес находится около города Снежное и курган на самом могилу. Эти территории контролируют ополченцы. Новость о своем очередном успехе разнес по следным каналам руководитель боевиков Игорь Гиркин. Вот так он хвастался в соцсетях. В районе Тореза только что сбили самолет Ан-26. Валяется где-то за шахтой «Прогресс». Птичка упала за террикон. Жилой сектор не зацепила. Очень скоро он пожалеет про этот сеанс саморазоблачения и сотрет эту запись. Террорист ведь радовался, он сбил Ан, но оказалось, что его ракета попала в гражданский боин. Еще живой стрелков Гиркин сегодня распространяет совершенно противоположные сведения, опровергая себя же. Не только главный террорист, но и вся пропагандистская машина Кремля трудится, чтобы запутать следы. Каких только версий не навыдумывали в России. В общем, достаточно образно и присущей вам блестящей манере описали. Нагнали на нас определенного страху. И все, чтобы доказать, это украинская армия сбила Боинг. Я параноик, и это у меня паранойя. Еще один параноик стрелков придумал, что сбитый им Боинг не настоящий. Он перевозил уже мертвых людей. И вообще, это вся история, постановка и провокация паранойя. Та же напасть постигла и некогда уважаемое агентство «Интерфакс». Его журналисты со ссылкой на суперсекретные источники сообщили, что целью украинской ракеты мог быть самолет президента России. Владимира Путина. Вероятной целью украинской ракеты, попавшей в малазийский Боинг, мог быть самолет президента. Ну, как раз в то время первый борт возвращался из Варшавы, и его маршрут пересекался с малазийским. Все прекрасно это понимают, отдают полностью себе в этом отчет. Впрочем, в таком случае лететь в Москву Путин должен был вот таким странным образом. А вот еще одна интересная версия, которой трубили все российские СМИ. Очевидцы заметили самолет украинских ВВС летящий вслед за Боингом. Откуда взялись очевидцы на высоте свыше 10 километров? И как украинский штурмовик Су-25 мог так высоко забраться, если его потолок всего 7 километров? Эти и другие убогие мифы Кремля моментально развенчаны, но Путин пока не сдается, бросает информационный бой военных. В районе катастрофы находится подразделение вооруженных сил Украины, имеющее на вооружении зенитно-ракетные комплексы типа БУК-М1. Спикер российской армии даже не намекает, а дает очередной повод заявить. Это украинцы стреляли. В районе северо-западной окраины Донецка развернуты дивизионы 156-го зенитного ракетного полка вооруженных сил Украины с 27 пусковыми установками комплекса бук 1 Однако на самом деле наши ПВО не стреляли даже по нарушителям воздушной границы российскими истребителями вертолетом. Русские! Русские! Наглошуемо що Збройні силы Украины не здійснювали жодних дій щодо враження цілей у повітрі. Что же на самом деле случилось в небе над Украиной? Общими усилиями контрразведка, служба безопасности и милиция оперативно установили картину трагедии. Страха у нас нет, ни у меня нет, ни у кого не должно быть. На самом деле больше смерти боятся в Кремле разоблачения. Вы будете шокированы, узнав все подробности самой масштабной в истории авиакатастрофы.